І я звертаюсь до всіх патріотичних демократичних сил. Об'єднуватися, бо на місці корбана може бути будь-хто з нас. Бо як тільки пройде номер з корбаном, посадять Ляшка, посадять дубініна, посадять всіх, хто не мовчить. Але я Петру хочу сказати: Петро не залякаєш. Ми тебе не боїмося. Прийшли відстоювати, по-перше, свої слова, ідеали майдану, ті, що зараз поклюжить влада. Чомусь заарештовуються патріоти, а для вбить ДНР ЛНР амністія та особовий статус. Що твориться? Приїхали піддержати нашого лідера, Надія Корбана. Проїзвував наші власні. Мы с ребятами думали, год воевали, этот человек боже, очень помог армии на первых боже, порах, боже, помогает боже, до сих боже. пор. А так как относятся к таким патриотам, то может завтра и с нами так же самое. Поэтому мы приехали А если я останусь дома, каждый останется дома. Посадят сегодня Порошенко, завтра Порошенко вчера посадил Порбана, сегодня посадят второго, третьего. И послезавтра просто нельзя будет выйти на улицу и что-то сказать. Закроют рот всем. Я из места Миколаева. Приехал... Вымовити свои незадоволення діями влади, что они сажають патриотів, а не регіоналів, які привели в нашу страну, війну. Сейчас все это делается для того, чтобы запугать людей, для того, чтобы сказать, что все, что было на Майдане, это неправильно. Слишком большое количество людей прошло через фронт, прошло через волонтерство, этих людей уже не напугать. Поэтому на все угрозы, на все залякивания хочется мразоте банковой сказать «фак оф». Вот это то, что изъяли за сегодняшний день, да? Это то, что нам оставили на хранение. патриоты не дали сфальсифицировать...